Привіт усім! Мій ранок суботи почався з візиту до стоматолога. Буду лікувати зуби. Зараз мені в кололі анестезії чекаю, поки возле. вышла я от стоматолога. Сейчас иду до магазина и куплю донечкам что нибудь Поставили аллергия, мне деревянные пломбы и, и в понедельник доз... буду их ликовать. И очень замучила аллергия. Всем привет! Сейчас мы собираемся с доночками на улицу. Треба купить лики для ингаляции. Потом зайдем в маркетоп, купим продукты. Альвинка хочет рулетики с лаваша со сисечкой, да? Ось. И потом я хочу зайти в магазин, подытьемся сегодня неделя, он не чи чини, и куплю краску для волоса. У меня уже корни, Требует их закрасить. И, или купим, не знаю, бальзам. Может быть куплю бальзам, чтобы сильно не травмировать свои волосы, а потом уже в червне схожу до своей прихмахерши и сделаю покраску волос. Ось. И что я хочу сказать по поводу аллергии. Это действительно была у меня аллергия. Она трошечки у меня еще залишилась. И, значит, вчера же я пришла от стоматолога было вообще совсем неякая вообще. Я легла, у меня вот эта часть вся онемела от укола. Я не могла не ни говорить, ничего, ничего не снимала. Заробила трошечки там видео, как я готовлю борщ. И все. Ось. И завтра я снова пойду к стоматологу. И до обеда я совсем не могла ничего говорить. У меня был до такой степени заложенный нос, у меня текли слезы, у меня болела голова. И такой момент, что после обеда пошел дождь. Я открыла окна, и буквально через две годы мне стало краще. У меня заложенность носа прошла, я могла дышать носом. И по ходу дождь прибил пыльцу, вот эту тополиную, и мне стало легче, краще дышать. Ось, а лики вид аллергии, я пила лики, то вообще до одного месяца они совсем не помогали мне. Ось, и так скажем, а зараз снова уже другой день, вышло солнышко, и мне походу обратно закладывает нос ось такое, ось такая аллергия, и так она действует на ми организм. А зараз мы... Альбинка уже оделась. Ну-ка, Альбиночка, иди сюда. Сейчас. Зараз Альбиночка подойдет. Одела ось такую кофточку. Я кофточка называется. Стича. Stitch. стичек Да. И шортики. А, и джинсовые шортики одела. А, Любим Даринка тоже одела белую футболочку а, с таким котиком. Я, ты, ты. Не и лосины, да? Пошли даже и хвостики. Будем уже выходить. А я Что куплю я в магазине, люблю. я вам покажу. Давай тебя и куплю Всё, себе да? еще оттеночный бальзам для волос. Боже, яка, она уже доросла. Пам'ятаю, як тільки я її рожала, виписувались роддому, а вже така доросла донечка. Ось так біжить час. що Дітки наші виростають, вже четвертий клас. Да, Львишка. Зараз купим лики и будем ликуваться. Заходили мы в магазин. Купила я себе краску для волос. И купила полигель. Хочу сделать э, наращивание ногтей полигелем. Спробую, что у меня выйдет. Зараз зайдем э, в аптеку, потом в магазин. И надо зайти э, в новую почту. Замовляла я Альбиночки. Альбинка, как называется? Пикни палочку. Пикми палочку. Исполню ее я заберу пикни палочку. Это новый тренд. И Даринки замовила, да, и таришечки. И все, и вам покажу, что это такое пикни палочка. Пикми. Зараз мы зашли в АТБ, мне треба купить сыр без так, чтобы можно было классно завернуть лаваш с сосиской. Дуже-дуже багато вибору, багато акціонних позицій. Ось цей сир Катрі, дуже класний кова за 62 гривні. Ось цей сир за 115 гривень, дуже класний, дуже смачний. Мені сподобався, сподобався я недавно його куштувала. Дуже багато бризи, плавляних сорочках. І, мабуть, я везну за 56,90 галлаский. І ще треба вибрати сосиски. Дуже багато вибору, але я возьму ось ці копчені, приготовлені на пару. колись брала, дуже смачний. І хочу вибрати йогурт. Зараз він в вакцинній ціні. Возьму персик маракуя, дуже класний. Зараз мы зашли в маркетов, возьму ось цей лаваш, кавказский за 13,50. И возьму хлеб, хлеб, хлеб. И возьму Глеб, Илона французский. Ось цей возьму. Французский. Он, кстати, очень Аль, пошли, девчонки спорят, у а, кого да? больше конфета. Да, Альбинка? Мама, значит... А, зараз зайдем в новую почту, заберем эти кмикалы. Давай. Ой, дякую тебе. Дякую Матери, да. Я выкинула. наверное. Выкину. Все, ты довольна? А Винка, вот покажи, что это такое? Пыль, палочка. А что ты с ней будешь делать? Вот И ударинки. Палочка. Вот так делать. <связь> я думаю, самая ненужная игрушка, такая указка. Тыкми палочка, зараз называется. Ну, дитки захотели, треба выполнять их побажания, да? Ну что, да. пойдем до дома? Да. Играться тыквей палочкой. Зараз я вам покажу трошечки мои покупочки, что мы купили в АТБ и Маркет опции. Вот такой э, чай, зараз я взяла его для человека. Я пью жасмином, а человек пьет с ромашкой. Вот такой, дуже ему подобается. Взяла себе дольчик, йогурт, Дуже мне нравится именно персик и маракуя. И взяла салат. Зараз буду рубить рулетики. Альбиночка мне попросила сруби мне рулетики, лаваш, сосисечка и сыр. Срублю им рулетики в духовочке. И покажу, что же я купила в магазине косметики. И заходили в магазин косметики и купила себе краску для волос. Зараз я взяла островку краску. Продавщица посоветовала, что очень гарная краска. До этого я брала итальянский бренд. Но она как-то быстро у меня смывалась. И взяла окислитель трехпроцентный. Я номер шестерочка. Я, мабуть, разделю его на два раза, чтобы оно у меня так было трошечки экономнее. И взяла себе ось такой полигель. Хочу сделать себе наращивание ногтей всем полигелем на верхние формы. Что получится, еще поки сама не знаю, но подивимся и покажу вам. Ось такой колер розовый. Ну, зараз не буду открывать, чтобы оно не уверена, что у меня сегодня хватит сил все, все это сделать, и покраситься, и ногти себе сделать, и сготовить, и треба еще на дачу съездить, так что много дел. Вот. И что получится, я вам все покажу. А зараз я приготовлю не сосиску в тесте, а сосиску в лаваше. Дуже быстро, смачно и завжди сподобается вашей детиной. Сейчас я хочу пофарбувати волосы. Ось такой фарбой. Это итальянский бренд, очень классный. Мне посоветовала продавщица в магазине. И сейчас я спробую. До этого я фарбувала інші фарбой. У меня есть на канале видео, как я фарбую волосы, а сейчас попробую эту. Разведу я половину фарбы и половину окислителя. А інше оставлю на наступний раз. Развела я фарбу и треба закрасить мои корни. Итак, начнем. Трошечки фарби нанесла на брові. Мені дуже подобається, що щоб потом голови. Все, пройшло 25 хвилин. Сумила я фарбу, нанесла защиту і зараз буду сушити феном знаете как я для меня что важно а, структура волос вот я на ощупь ощущаю предыдущие трошечки краще а по вот зараз я смотрю на пол у меня совсем не волосы а предыдущей краски у меня весь пол кафели был волосах просто был посеченных волосах а зараз я люблю шоу один два волоса и для меня цель результат что краска ну краска хорошая так что и закрасила хорошо так что вы сами подобили себе что все можно быть в декрете а вам Широтяку, что были со мной, что подавились о меня. Если понравилось мое видео, поставь пальчик вверх. Берегите себя, бережите свое здоровье. До скорых встреч, пока.